Добрый день, уважаемые журналисты, добрый день, украинский народ. Здравствуйте, шахтеры, представители шахтерских коллективов, которые сейчас находятся под Верховной Радой. Сегодняшний брифинг обусловлен ситуацией, кризисной ситуацией в угольной отрасли Украины. Поэтому, именно поэтому шахтеры провели всеукраинский съезд шахтеров Украины, третий всеукраинский съезд, который прошел 21 числа. Были намечены ряд решений, ряд обращений. Вчера шахтеры были под администрацией президента, встречались с представителем администрации президента, были возле Верховной Рады, были возле Кабмина. И сегодня возле Министерства энергетики и угля установлена шахтерская варта, которая круглосуточно дежурит возле Министерства. Чем, вызваны, чем вызвана эта ситуация? Первое, что шахтеров никто не услышал. Не услышали от первого приезда шахтеров 28 января, когда было, было поручение премьер-министра о создании комиссии по выработке решений, по решению проблемных вопросов в угольной отрасли. Комиссия не сработала. После этого шахтеры приезжали 3 марта. 3 марта был разработан... Постанова об отставке министра энергетики и угля Димчишина за номером 2282, которая пока не попала в зал сессионных заседаний. И вчера на комитете топлива и энергетики было принято такое компромиссное решение рассмотреть эту постанову сначала на Раде коалиции, но сегодня мы видим, что... Решение никакое не принято, поэтому оппозиционный блок, понимая, что эти, ряд законов, направленных на стабилизацию в угольной отрасли, на формирование программы развития, а не ликвидации угольной отрасли, вынес ряд законопроектов по, и по пенсионным реформам, по лишениям шахтеров льгот, по наложению моратория на закрытие шахт то есть те законы, которые направлены на развитие угольной отрасли. Поэтому шахтеры сегодня здесь, в Киеве, очень жаль, что на них никто не обращает внимания. Сегодня со мной на брифинге присутствует народный депутат Сергей Дунаев, председатель независимого профсоюза Горняков Украины Михаил Яковлевич Волынец, председатель Днепропетровска Тиркома профсоюза работников угольной промышленности Павлоград Уголь Юнак Сергей Иванович, и председатель независимого профсоюза Горняков Львовщины Виталий, Виталий Онижук. Я передаю слово своему коллеге Сергею Дунаеву. Добрый день, уважаемые журналисты, народ Украины. Я прежде всего хочу обратиться к органам местной власти, исполнительной и законодательной. Почему к органам местной власти? Потому что практически сегодня мы видим то, что нет присутствия руководителей шахтерских городов, это мэры городов, представители исполнительных органов власти, это губернаторы. Мы не видим сегодня людей, которые представляют кабинет министров, а также администрацию президента. Сегодня практически каждый город ощущает на себе нехватку бюджетных средств, которые поступают от трудовых коллективов, шахтерских коллективов в бюджет наших городов. Что с этим потом впоследствии связано? Бюджетная политика, здравоохранение, образование, культуры. Естественно, идут невыплаты. Отсюда складывается энергетический коллапс, системные неплатежи за сферу ЖКХ. Когда мы сегодня общаемся с шахтерами, и когда сегодня в парламенте принимаются решения о лишении льгот, о нарушении статьи 22 Конституции Украины. О том, что сегодня наши шахтеры, имея еще дополнительно силы и возможность работать в своих трудовых коллективах и обеспечивать энергетическую безопасность нашей страны, не имеют возможности практически работать. Вы знаете, что был принят законопроект коалиции Верховной Рады. Если шахтер пенсионер, он не имеет права работать. То есть он должен получать или пенсию, или заработную плату. Вот подход сегодня правительства. Поэтому нет системности в работе, прежде всего, с органами местной власти, нет системной работы с трудовыми коллективами, которые имеют возможность добывать уголь и обеспечивать энергетическую безопасность нашей страны. И нет системного подхода работы непосредственно по принятиям программы для нашего бюджета. Естественно, 2014 год, 2015 год не было пересмотрено практически форматирование бюджета для угольной отрасли. Обратите, пожалуйста, внимание, что законопроекты, которые принимались и подавались по выделению средств 400 миллионов гривен, они бы не были приняты даже коалицией, если бы воля народа и оппозиционный блок не дали бы голоса. Вот безответственность коалиции даже в принятии решений таких важных парламенте. Поэтому оппозиционный блок вместе с трудовыми коллективами сегодня делает все возможное, чтобы правительство, местные органы власти и исполнительные органы власти с законодательными услышали трудовые коллективы. Я обращаюсь к каждому мэру, чтобы он встретился непосредственно с представителями профсоюзов и услышал проблематику наших шахтеров. Нужно сделать это обязательно, подготовить решение каждой сессии и направить эти решения Кабинету министров, Верховной Раде и Администрации президента. И после этого надо, чтобы выполнялся весь проект меморандума и чтобы правительство на своем собственном животе или пузе почувствовало все те невзгоды и тягости шахтерского труда и побывало в каждом шахтерском коллективе и сделала рабочие визиты Для того щоб понять, наскільки сьогодні важна енергетична безпасна нашої країни. спасибо за увагу. Спасибо. Слово передається для виступлення. Ані Віталій, представник Шахтарів Львівщини. Доброго дня, журналісти. Доброго день, народ України. Чому нас понукало приїхати вже третій раз в Київ? Це перше питання. Це не виплата заробітної плати, це нема гідного фінансування. Шахт, ви знаєте, що в груді приймався держбюджет, де вугільну промисловість, не виділено ні копійки. Спонукало це, що не виплачувала заробітна плата в депельвігілля три місяці. Ми стояли, страйкували, чуть-чуть щось здобилося. Але цього, що виділила зараз нам кабінет міністрів, тих 400 мільйонів, які ми зараз отримали, фактично їх вже немає. І тому, як далі жити ми будемо, ми поки не знаємо. Тому ми зараз в Києві вимагаємо свого відставку міністра Демчишина. Будемо приймати радикальні міри, в нас прийнято є рішення. Будемо приймати радикальні зміни. Будемо перекривати дорогу, бо іншого варіанта, що почув в нас президент і прем'єр-міністр. Іншого в нас варіанта немає. Дякую. Дякую. Слово е юнаку Сергія Івановичу. председателю Терекома профсоюза Днепропетровщина. Уважаемые журналисты, уважаемый народ Украины. Еще в ноябре прошлого года мы э, на Западном Донбассе почувствовали о том, что наступает кризис в угольной промышленности и в энергетическом секторе в целом. Поэтому мы направили свои письма в кабинет министров, президенту о том, что может нас ждать в 2015 году. Поэтому мы предчувствовали, предсказывали то, что может случиться, начиная с января месяца. Эти попытки наши достучаться до государства, достучаться до президента оказались напрасными. Январь, февраль месяц привели к тому, что сегодня шахтеры в третий раз оказались под стенами. Вы думаете, тяжело сегодня или легко шахтеру выехать из шахты и бродить сегодня по Киеву? Нет, если вы думаете, что шахтер сегодня приехал проплаченный кем-то, тоже нет. Он приехал бороться за себя, за свое рабочее место, за свою семью и в целом за Украину. Поэтому мы осознаем ответственность, то, что сегодня происходит. Но и вы должны понимать, что шахтер сегодня голодным в шахту не пойдет. Для того, чтобы развивалась энергетическая отрасль, необходимо вкладывать в угольные предприятия. На сегодняшний день нет сбалансированности в энергетике страны. Сегодня не знают, какого угля необходимо Украине. Сегодня никто не может сказать, по какой цене должен быть тариф на электроэнергию. От этого страдают предприятия, в частности, как Павлоратова. По Поэтому мы со всей ответственностью заявляем, если сегодня не будет кардинальных изменений и предприняты попытки по реформированию, по прозрачности и пониманию сегодня то, что происходит в энергетике и угольной промышленности, шахтеры пойдут на крайние меры. я вас прошу, вас, уважаемые журналисты, освещайте акцию справедливо и честно. Будьте уважать, уважайте труд шахтеров. Спасибо. Слово э, Валенцу Михайловичу, председателю Независимого профсоюза горняков Украины. Уважаемые друзья, я хочу, чтобы мы все поняли всю сложную ситуацию, которая сейчас сложилась в стране в топ-народистском комплексе. Если только разрушится вся энергосистема, ее можно будет запустить в работу только на продолжении 6 или 8 месяцев и только с территории России. Мы тогда, возможно, уже не будем вспоминать, что был такой министр Демчишин. Возможно, он сядет на самолет и он убежит из страны. Но для того, чтобы не состоялась такая страшная ситуация для нашей страны, для того, чтобы мы зимой не оказались без угля, без электроэнергии, для того, чтобы не остановилась вся наша экономика, шахтеры решили брать ситуацию в свои руки. Нас не слышит сегодня премьер-министр. Не слышит президент, не слышит руководство парламента. Мы поставили вчера для министра вагонетку возле Министерства энергетики и угля. И когда он вернется в Соединенных Штатах Америки, мы ее посадим в эту вагонетку и отвезем на банковую, вернем президенту, который подарил нам такого министра Демчишина и собственного бизнеса. Пусть этот талантливый человек, я имею в виду Демчишин, талантливый в лапках, в кавычках, пусть этот человек продолжает семейный бизнес. Не надо уничтожать страну, шахтеры не виноваты, их семьи не виноваты. Сейчас мы проводили митинг, и подошел к микрофону один из шахтеров, говорит, моей жены руки вытянулись до колен. Почему? Она работает на тяжелой работе, на породовыборке. Ей начисляют одну тысячу зарплаты, и она эту зарплату не получает на протяжении много месяцев. Много таких женщин, которые не имеют мужей, но воспитывают малолетних детей. Над ними просто идет издевательство. Кроме того, наша Верховная Рада, наши депутаты увеличили страховой стаж и увеличили возраст выхода на пенсию таких работниц по списку номер один, номер два на пять лет. Что это за издевательство? Поэтому мы просили тех депутатов, которые нас слышат, чтобы дали возможность, отдали свое время, для того, чтобы мы могли здесь выступить, чтобы нас услышала страна, если нас не услышит власть. Спасибо за внимание.